Приветствую всех на своем канале. Сегодня поговорим о препаратах, которые буду использовать в этом сезоне при обработке чеснока и грунта. Снял это видео, точнее снимаю это видео заранее, чтобы кто согласится с моим мнением по применению этих препаратов, успел подготовиться к сезону. И пока не настали морозы, потому что дальше я уже буду прятать все эти препараты в подвал, чтобы не было там минусовой температуры, потому что, опять же, всем напоминаю, что при минусовой температуре препараты хранить нельзя, те, которые в жидкой форме, потому что они теряют свои свойства, и потом начинаются вопросы: подделка, не подделка, почему не сработало, почему не проявила себя, как прописано в инструкции и тому подобное. Вот. Кратенько расскажу по каждому. В принципе, видео я прикреплю подробное, которое я снимал в прошлом году, по нормам применения и миксам. Поэтому в этом видео я кратенько пройдусь о тех препаратах, которые буду применять. Вот. Первое, это самый большой, Stomp Aqua 475. Почему не 330? Будет и 330, у меня немножко его осталось. Вот. Но основной уклон буду делать на этот стомпом. По прошлому году 330 я очень доволен. Вот. Ну, у этого стомпа он более концентрированный и другая формула. То есть немножко другой принцип действия. Я думаю, он проявит себя, по моим предположениям, проявит еще лучше, чем 330 стомп. Норма его меньше, стоит он немного дороже. Вот. Ну, поверьте, он стоит того. Потому что по многим сорнякам основным стомп сработал идеально. В прошлом году я очень доволен. Далее, что мы будем использовать? Ну, как видите, большой ряд препаратов от торговой марки Долина. Это наша украинская фирма. Как видите, по сравнению с прошлыми годами я расширил ассортимент. В прошлых годах я работал только Вымпел 2 и мультикомплексом. Посмотрел на результаты. В принципе, я доволен за эти 2 года, которые я экспериментировал с ними. Вот, поэтому решил расширить ассортимент. В этом году уже при посадке обрабатывал я Оракул семена и Вымпелка. То есть это опять же для обработки семян. Это стимулятор роста. Это здесь мультикомплексный препарат для насыщения микроэлементами и всякими полезными веществами. Вот. Это все я добавляю в баковую смесь с Максим Л. Вот Вымпелка, Оракул семена, Максим Л, и этим обрабатывал зубок с опрыскивателя. Вот. Еще использовал раньше я Оракул мультикомплекс. Это я добавлял в баковые смеси при обработках по листу чеснока. Вот. Буду использовать и в этом году. Там все препараты в сбалансированной пропорции. Вот. Ну и целевые у меня будут: это Сероактив и калийный Оракул. Ими буду работать. Ну, Сероактив, скорее всего, я буду работать где-то на уровне 8 листов по чесноку. Вот. А калийным уже буду работать после вылома стрелки, уже на завершающем этапе, где-то за месяц до уборки. Вот. Ну и сам Вымпел 2, стимулятор роста. Я им очень доволен за прошлые годы. Я его буду вносить, наверное, около 2-3 раз по мере вегетации. То есть, скорее всего, это будет после заморозков. И как минимум будет после вылома стрелки. Ну, возможно, еще 1 раз внесу. Смысл есть, препарат хороший. Вот. И многие говорят, что да, там по листу не особо оно действует, не особо видно результат. Я согласен, что основная
подкормка, то есть основная пища для чеснока, должна быть внесена в грунт. Ну и плюс азотные, которые вносятся по мерзлоталому и по весне. Азот по грунту движется, это все имеет смысл само собой, согласен, это основное. Вот. Ну далее мы должны уже его немножко простимулировать, где-то он примерз, где-то он стрессанул, и нужно его простимулировать. Чеснок, да, там результат небольшой, но извините меня, это у нас не пшеница, не кукуруза, где эти 5-10% не особо на что влияют, скажем так. Ну, то есть на выходе там на 2 мешка меньше с гектара. У нас это влияет на товарный вид, это раз, и на фракции это два. Вы же все прекрасно понимаете, что тройка это будет или четверка, это уже большая разница. Четверка это товарный, тройка это уже идет по сниженным ценам чеснок. То есть эти 10% имеет смысл использовать. Плюс буду использовать, как и по прошлым годам, плантатор 320 валагровский. Буду использовать фунгицид Квадрис Сингента. 2 внесения будет. И будет Энджио. Это инсектицид от всяких насекомых, вредителей. Тоже будет 2 внесения. Вот. Это тоже нужно делать обязательно, если вы хотите получить урожай в нормальном виде и не потерять его из-за вот такой вот небольшой в пределах, скажем так, затрат, всех массовых затрат на чеснок. Вот, немножко сэкономить, и на этом можно очень сильно потерять. Поэтому я не рекомендую на этом экономить. Фунгицидная, инсектицидная обработка должны быть в обязательном порядке, потому что большие риски, скажем так. С многими общаюсь, у некоторых, ну, в основном это, конечно, начинающие, которые консультируются, вот звонят уже, когда уже поздно. То есть это профилактически нужно обрабатывать, чтобы уже потом не бороться с болезнью, а лучше ее предупредить. Скажем так. Что дальше? Дальше будет монофосфат калия. Это на завершающем этапе, перед и после вылома стрелки. Вот. Ну, еще покажу. Вот у меня в мешках еще сульфат магния и сульфат калия. 2 мешка. Плюс, конечно, прилипатель будет. Я использую практически во всех случаях, кроме тех случаев, когда вносится гербицид, в нем прилипатель этот уже есть свой. Вот. По нормам, еще раз говорю, подсказочку я вкинул в начало видео. Можете посмотреть. И, в принципе, можете пройтись по каналу, по старым видео. При каждом внесении я рассказываю, что и как вношу. Единственный нюанс, знаю, с товарищем общался. Вот сероактив бывает вступает в реакции с фосфорной группой. Вот, поэтому нужно будет обязательно перед внесением провести пробное смешивание. Вот, собственно, и все. У кого какие вопросы, пожелания, замечания, пишите в комментариях, пишите в Viber. Кому что непонятно, звоните. Ну, звоните в меру, а то некоторые звонят и в 11 часов вечера, и потом обижаются, почему я трубку не беру. Вот. Всем спасибо за внимание, хороших урожаев и до новых встреч.